Привет, друзья! Сегодня я вам расскажу о своем бластере Вот такой баррикады РВ-10. Баррикады в таком красном расцветке. Ручка темная, удобная. Вот, очень хорошо держится. Молодцы, очень хорошо держится как за ручку вот так и маленьким сюда вот приклад сюда ой сюда прицел а не приклад прицел сюда вот так можно спереди можно сзади а не здесь надо спереди потому что сзади такое спереди он сюда крепится приклад так Сюда можно... Нет, сюда нельзя запасную найду. Я не знаю. Но, ну, наверное, можно. Вот написано, баррикада РВ-10. И, и да, здесь барабан на 10 пуль. Ну, у меня э, потерялись 25 пуль. Возможно, на этом шкафу наверху. Не знаю. Сейчас вот здесь включается. Он на батарейке. Вот. Здесь пусковой механизм. И вот так он выглядит спереди такой красивый сейчас проверим насколько он далеко стреляет я стрелять буду с той комнаты там и с другой комнаты вон там и посмотрим, сколько метров. Почти шесть. Почти шесть метров, вот такой пульк. Но он бы дальше улетел на шесть. Стреляет так, что шесть метров. Можно еще раз попробовать вот отсюда. Шесть, даже на 7 другая пулька улетела, даже больше может быть. А если по высоте, по верху, то она на шесть пролетает а если подъехал вот так что прям подъеху. давайте попробуем чтобы они прососались шкафы я посмотрю снять Ну, Все, Пострелял. Это у меня еще где-то пулка должна быть. Ее здесь нету. Где-то здесь она упала. Это уже я тогда играл. Ну а на этом я прощаюсь с вами. Всем до скорого. И, наверное, да, буду прощаться. Всем до скорого и пока пока пока